Так, что сегодня сделал? Кое-как поддарял коробку, подключил. Пришлось сделать наросток, короче. Потому что всего 2 отверстия, пришлось вставлять кабель и делать. Короче, как это называется-то? Короче, дополнительный кабель. Здесь пытался коробку сделать, не получилось. Здесь вот крутил вот этой херней, но, видимо, дрель не справляется. Здесь все по-старому. Здесь вот сделал под коробку, протянул. Здесь тоже протянул, чтобы дополнительный свет был. Это под вентиляцию. Здесь будет двойной выключатель. Одна лампочка и вторая. А это будет вытяжка.